Давайте перестанем вульгаризировать Трампа. Сам... Трамп ⁇ это фигура историческая уже. И то, что европейские, американские, и украинские СМИ, и аналитики, и политики вульгаризировали, это не делает нам чести, потому что его превратили в черта на самом деле, вместо того, чтобы говорить правду про него. И когда вот начинают извиняться все, они делают это потому, что надо в конце концов говорить правду. Они а описывают его фашистом, российцем, гитлером, все прочее. Это просто абсолютно мерзкая пропагандистская кампания против лидера Америки, который стал президентом во второй раз. Второе. Нужно прекратить фальсификацию того, что он делал в свой первый срок и говорить, что он такой фрик, такой непредсказуемый. Было проведено контент-анализ того, что он обещал и что сделал. Трамп выполнил, по-моему, больше 70% обещаний своей программы. Он самый предсказуемый президент за последние 80 лет. Абсолютно человек дела, сказал, сделал. И третий очень важный момент это для нас, да. Я не согласен э, с, с нашим коллегой, что нам предстоит сложный выбор. Нам будет сложный выбор только в том случае, если мы э, будем, э, если мы не станем вот то, что называется свой, есть свой чужой, да. Если мы станем своими, да, для Трампа, для команды, для вот той власти, которая пришла, у нас легко будет. Трамп не будет никого за стол переговоров садить. Самый главный исторический Такая, миссия для Трампа это уничтожить ось зла, уничтожить, грубо говоря, тоталитаризм, зло, которое сконцентрировано в нацистской России, в тоталитарном Китае, фундаменталистском Иране, э, в Северной Корее. Вот. И поэтому в данной ситуации, когда мы говорим про вот, э, свой-чужой, мы кто? И приносят ему э, справки, разные там органы, смотрят, Украина это демократия, так демократия, а какая она демократия? мы там в конце первой сотни по качеству демократии гибридный режим. А я, как они до экономической свободы? 150 в мире по индексу экономической свободы. Мы рядом с Венесуэлой, рядом с странами Африки. Так, что это такое? Мы свои или не свои для него? В данной ситуации мы должны понимать, что э, Представлять нас, не надо там опять делать мемы, делать перформансы, надо говорить правду. А правда такова, что мы сами во многом виноваты в том, что мы подыгрывали определенному американскому истеблишменту. И благодаря этому даже сам Трамп, помните, как он говорил, нам дали 300 миллиардов долларов. Там, типа Зеленский такой хороший продавец. Это на самом деле он сформировал точку зрения на основании медиа, на основании того, что говорят публично. А если мы посмотрим реально, что было. Нам дано даже с последнего, это закон о 61 миллиард долларов, где нам было 8, а дали нам меньше 3, да, то нас просто использовали во внутренней политической борьбе демократической администрации с республиканскими своими партнерами, оппонентами. А мы получается, мы, собственно, дайте нам, пожалуйста, оружие, потому что мы заодно, и вот тот месседж, который был в начале 22 года, когда мы заодно, весь мир за нас, к сожалению, в том числе из за нашей политики, из за нашей позиции, во многом был утерян. И нам сейчас нужно, опять-таки, вот это вот вернуть или сказать да мы своими мы на одной стороне истории и а, именно с этим месседжем э, встречаться с американской новой администрацией кто бы Ой, то ни был, был. у Америки есть оружие 800 почти 900 миллиардов долларов в год бюджет пентагона бюджет э, нато триллион больше триллиона и он сам сказал что 2 процента ввп мало надо 3% на усиление НАТО. Он же говорит не для того, чтобы поддержать Локхид, Мартин или Боинг. Он говорит, потому что он понимает, какие задачи нужно выполнять, будет прежде, в том числе э, на территории Украины. И если, э, как бы, make America great again, мы говорим, делать Америку э, великой, э, без победы над нацистской Россией, без раз, развала оси зла, Америка э, ни по Регану, ни по Трампу велика не станет.